Больной туберкулезом угрожает Минздраву кашлять на людей, если его не разместят в больнице. Житель Оренбурга Сергей Крамаренко в своем обращении рассказал, как его выписали из диспансера с тяжелой формой инфекционного заболевания. И это послание – последнее предупреждение ведомству. 36-летний мужчина уже 12 лет болеет туберкулезом. И сейчас он рассказывает, что стал чувствовать себя намного хуже, чем раньше, и это последнее предупреждение Минздраву. Сергею пришлось снять себе отдельную квартиру, чтобы не заразить несовершеннолетнего сына. Месяц назад его выгнали из местного диспансера за использование электрического чайника. У меня фиброза, поздно туберкулез. Из-за чайника вы меня выписали вообще. Я вас лично выписала. Не вы, но вы подписали выписку. Я подписала выписку, но куда же мне деваться? Ну вот видите, вы как начнете эту больницу. Разве так можно? Мое мнение вот. нет. Ну, а где справедливость? Вот просто, честно сказать. Он бы я там какого пил бы.